Всех приветствую, обзор, анализ, прогноз криптовалют. Давайте посмотрим, что у нас происходит на крипторынке, посмотрим интересную статистику, графики. В целом крипторынок находится в зеленой зоне, в основном монеты растут. По объему торгов, кроме биткоина, эфириума и стейблкоинов, в топ вырвалась монета Ethereum Classic. Относительно других монет объем выше. Но если же смотреть просто на цифру 3,87 миллиардов за 24 часа, достаточно низкий показатель. За сутки наибольший рост показала монета Quant, плюс 14,8%, а наибольшее падение у монеты Cardano, минус 2,9%, что еще раз подтверждает, что падение на крипторынке достаточно небольшое. Если у топовых монет самое большое падение даже не достигает и 3%. На данный момент за март у биткоина почти плюс 4%. Как мы помним на истории, март является негативным месяцем, чаще всего он был минусовым, но в нашем случае уже показывает небольшой плюс. На следующей неделе этот месяц завершится и начнется апрель, который, как мы видим на истории, чаще всего как раз таки показывает положительную динамику. Аналогичным позитивным месяцем был февраль, и мы поддержали данную тенденцию, показав плюс 12,2%. Вполне возможно, рост биткоина и другой крипты продолжится и в апреле. Теперь посмотрим на настроение. Индекс страха и жадности показывает цифру 47, вчера была 40. Мы выбрались из зоны не только экстремального страха, но и из обычного страха тоже ушли. Сейчас находимся в нейтральной зоне. Если же посмотреть на динамику, мы видим, что достаточно давно, еще с ноября прошлого года, находимся в такой негативной фазе, если можно так сказать. График окрашен в оранжевый, в темно-красный, в красный цвет. Все это зона страха и экстремального страха. По продолжительности мы уже больше находимся в таком негативе, чем было это летом 2021 года. А вот что меня радует по-прежнему, так это негативное настроение у пользователей Твиттера. Там на росте цены продолжает доминировать негатив. И это, несомненно, хорошо для настоящего разворота. Когда идет рост, но нет веры в то, что этот рост настоящий, вполне возможно, как раз он и будет настоящим. За 24 часа ликвидировано 39 300 трейдеров, у которых забрали более 141 миллиона долларов. Из-за того, что мы увидели рост, естественно, больше всего денег забирали у шортистов. Почти 62%. Однако при продвижении наверх таких ликвидаций шортовых все меньше и меньше, как мы видим по этим пиковым значениям. Но сейчас цена подобралась к такой хорошей зоне, за которой скопилось большое количество стопов. И я думаю, собрав эти стопы, можно будет увидеть, какой величины здесь будет ликвидация, и уже понять, выгодно ли теперь идти вниз либо наверх. И если мы увидим большой объем именно шортовых ликвидаций, то да, ликвидность идти выше в цене, избивать дальше шортистов, она достаточно высокая. А вот так выглядят ликвидации лонгов. Их также все меньше и меньше, что неудивительно, ведь цена идет наверх. За последние сутки, несмотря на то, что бреют все больше и больше шортистов, этих шортистов становится еще больше. Сейчас мы видим плюс 2%. Лонги сокращаются минус 0,5%. Динамика за 2 недели нам показывает, что шорты примерно на том же уровне остаются. Сейчас приблизим, посмотрим вот здесь значения. А лонги остановились и уже так вот колеблются. Все-таки есть сомнения у трейдеров, и они не торопятся открывать еще больше лонгов на таком хорошем росте. Вот так выглядят лонги и шорты за неделю последнюю. И мы более четко видим как раз таки, что лонги сокращаются, шорты набираются. Grayscale портфель за 24 часа в основном все продавали, но две монеты все-таки подкупили. Монету BET и монету Filecoin. Топ криптовалют, которые больше всего обсуждали в тематических пабликах, каналах, группах, форумах. Биткоин и эфириум на первом-втором месте, на третьем месте сегодня монета ADA. Как мы видели в начале ролика, эта же монета, Cardano, показывала наибольшее падение. Вполне возможно, такое обсуждение возникло из-за того, что вышла хорошая новость. Биржа Coinbase анонсировала стейкинг Cardano. Теперь у владельцев этой монеты будет возможность участвовать в стейкинге самостоятельно или через делегирование. Это такой аналог банковского вклада. То есть вы застейкали Cardano, и у вас будет 3,75% в год. Начисление вознаграждения будет происходить каждые 5-7 дней. При этом пользователи в любой момент смогут вывести все свои активы. Вот так выглядит график этой монеты на дневках. Последний раз, когда мы смотрели, находились в даунтренде. Предположительно, здесь у нас завершена волна 1. Находимся в коррекции волны 2.
расчетную зону пробили, и к тому же мы пробили такой серьезный, хороший уровень поддержки и сопротивления, который сейчас пытаемся пробить снизу вверх и вернуться уже в аптренд. Вполне вероятно, отсюда может произойти разворот. Главное, чтобы как раз-таки вот этот уровень не сдержал этот рост. В случае, если разворот здесь подтверждается, то первая цель у нас находится на уровне 1,9. Достижение этой зоны будет более вероятно в рамках, если будем, например, формировать вот такой зигзаг и только потом наверх. Ну а зона на уровне пика волны 1 в районе $3 это будет минимальной целью, если мы завершили здесь коррекцию и будем направляться наверх. На индикаторе у нас здесь есть неплохая дивергенция, как раз таки говорящая о том, что с большей вероятностью здесь разворот все-таки произойдет. Плюс вот это движение имеет импульсный характер на повышенных объемах, что также увеличивает вероятность разворота с текущих уровней. Поэтому прогноз по кардану у меня это рост с первой целью в районе $2. 1,9. $2 вот в эту проторговку. Если же смотреть, какие монеты обсуждают только в Твиттере, то на первом месте здесь не биткоин и не эфириум, который, кстати, на втором месте, а монета Solana. Давайте тоже посмотрим ее график. Вот так он выглядит. В последний раз мы смотрели, также находились в коррекции. И здесь даже я отмечал неплохую точку входа, которая, кстати, до сих пор прекрасно себя чувствует. Лимитники, на которых можно было откупать, то есть средний закуп где-то вот здесь. Средний закуп примерно на уровне 83 и стоп не выбит. Цена направилась наверх, поэтому можно стоп уже подтаскивать в безубыток и обезопасить сделку даже при случае резкого и внезапного какого-то падения. Если же смотреть глобально, то здесь структура по-прежнему актуальна. Волна 1, 2, 3, находимся в волне 4. И если она завершается, то первая зона волны 5 это предыдущий пик на уровне 255. И если же будем усложнять коррекцию в волне 4, то вот она отмеченная зона ранее на уровне $170. Это как раз таки оптимальная зона, если мы также будем здесь рисовать какой-то вот такой зигзаг и только потом наверх. В любом случае здесь в приоритете сейчас рост, как и по многим альткоинам. Также существует мнение, что здесь у нас произошел не просто разворот какой-то, а такой же разворот, как в 2019 году. Якобы после снижения, как это было в 2019 году, грубо говоря, нарисовали 1-2, 1-2 и полетели наверх. И здесь также 1-2, 1-2 и предстоит движение наверх. Такой вариант существует в рамках не треугольника глобального на биткоине, а, например, клина в рамках волны 5. Еще одно подтверждение того, что дно может быть уже пройдено, это вот этот индикатор. Он показывает уровень капитуляции тех, кто холдит в краткосроке, краткосрочные держатели битка. Здесь у нас демонстрируется история с 2017 года, и всякий раз при достижении этой зоны индикатор разворачивался, и цена также разворачивалась. В 2018 году развернулись и образовали отскок. Однако же это не было глобальным разворотом, но отскок был достаточно приличный. Но давайте его, например, считать не будем. В 2019 году как раз таки было дно, здесь у нас все сработало как надо. В 2020 году на коронопроливе также все сработало как надо, это было дном, после которого начался отличный ценовой рост. В конце прошлого года также мы увидели посещение данной зоны, после которого образовали рост ценовой, между прочим, с перехаем. И вот сейчас также мы вышли из данной зоны, когда мы там были, образовали дно, которое до сих пор не пробили, и вполне возможно оно-то и станет на какое-то время уровнем поддержки для следующего падения. И еще на нескольких индикаторах, за которыми я практически всегда слежу, появились несколько сигналов. Вот, например, индикатор цикла P, который показывает пики, но также сейчас он сформировал вот такой занятный сигнал с пересечением снизу вверх скользящий этого индикатора, что дает надежду на глобальный разворот. Не всегда этот сигнал отрабатывал, но он повышал вероятность того, что все-таки цена пойдет выше. К тому же его можно оценивать в совокупности факторов. Вот, например, еще и резервный риск. Приближаем локальную ситуацию и видим, что мы снова выходим из зоны покупки наверх. Это у нас уже, кстати, в третий раз в этом году, но радует, что мы не летим вниз, а все-таки пытаемся отсюда как-то выбраться. И очередной выход снизу вверх дает в совокупности небольшой, но все-таки плюс к вероятности по ходу наверх. Следующий индикатор — расширенный сигнал NVT. Приближаем локальную ситуацию,
вышли мы уже из зоны покупки и даже уже в данный момент пересекаем следующую линию индикатора, который служит подтверждением восходящего тренда. Это также еще один плюсик, вероятность похода наверх. Ну и давайте еще глянем логарифмические уровни, которые неплохо отрабатывают. Последний раз индикатор здесь зафиксировал показатели на уровне 45 тысяч, который является уровнем сопротивления. И если мы пойдем выше, то следующий логарифмический уровень будет находиться только в значениях в районе 58 тысяч. Такой неплохой может произойти рост. И если же будем падать, то поддержка на уровне 38 700. Давно у нас резервы биткоина не пополнялись, и мы видим, что за последние дни как раз таки заводит биток больше, чем выводит. Падение данного показателя не только остановилось, но и пошел резерв битка на биржах в рост. В общем, нужно будет последить за этим графиком дальше и посмотреть, случится ли здесь слом тренда. Кстати, чуть не забыл показать мувинги профитов и потери от компании Whale-Map. Постоянно здесь у нас мувинги менялись местами, и на данном временном промежутке здесь более лонговый сценарий. Напомню, что во время роста голубая линия находится сверху, красная линия находится снизу, когда наоборот у нас в приоритете даунтренд. Сейчас у нас лонговая ситуация, профитов больше, чем потерь. Давайте посмотрим несколько новостей. Один из крупнейших банков Израиля откроет клиентам доступ к криптовалютам. Банк называется Leumi, и он собирается позволить клиентам инвестировать в крипту. В общем, у пользователей этого банка будет возможность совершать операции с биткоином и эфириумом, а также могут просто положить их на хранение. Казалось бы, зачем здесь банк? Можно ведь просто самому купить эту крипту и держать. Но я думаю, многие какие-нибудь старые израильтяне, у которых большие чемоданы денег, может быть, просто не хотят запариваться, и им легче по старинке прийти в банк и сказать: слышал там про Бетховена какого-то, хочу вот денег положить туда. И вот теперь банк в Израиле оказывает такую услугу. Они будут взимать налог в соответствии с рекомендациями израильского налогового управления. Поэтому клиентам не придется решать сложные сопутствующие вопросы. Но вот как и предполагалось. Банк просто избавит клиентов от всех вопросов. Не только об открытии счета и пополнения в крипте, но и каких-то налоговых вопросов также у клиента не будет. А вчера в России в Госдуме допустили продажу газа, природного газа и других ресурсов за биткоин. Заголовок, конечно, звучит круто, казалось бы, отличная новость, но про биткоин это не было каким-то заявлением, а просто вкинуто так в проброс. И было это сказано в контексте приема рублей за поставленный газ. Газ только начало, это коснется и других ресурсов. Хотят покупать, пусть рассчитываются или в твердой валюте, или в национальной валюте. Что касается дружественных стран, таких как Китай и Турция, мы уже давно им предлагаем перейти в расчеты в наших национальных валютах. Будут биткоины, будем в них торговать. И все. Вот эти несколько слов в конце и сделали этот громкий заголовок. Поэтому здесь о каком-то признании криптовалют речи идти не может. К тому же сегодня вышла еще вот такая новость. Вопросы, связанные с операциями с криптовалютой, необходимо решать совместно с Центробанком. Это заявил Мишустин. А как мы знаем, Центробанк очень такой большой противник всей крипты. И именно Центробанк как раз таки хочет запретить ее в любом виде в России. Такими фразами Мишустин прокомментировал тему создания специального режима по осуществлению операций с криптовалютой. Мы очень подробно в прошлом месяце рассматривали концепцию. Все участвовали в рассмотрении. Она была рассмотрена правительством после того, как Минфин внес ее. И, конечно, необходимо будет интегрировать обороты цифровых валют в финансовую систему страны. Но без сомнения решать такие вопросы можно только совместно с Центральным банком, чтобы оценивать риски, которые криптовалюты создают для денежного обращения России. Но не только Банк России против криптовалют. Вот, например, и Банк Англии намерен ужесточить надзор за криптоактивами. ЦБ Британии на фоне затянувшейся разработки международных нормативов обращения криптовалют запросил новые полномочия для защиты финансовой системы страны. Так же, как и ЦБ России, они заявляют о финансовых рисках, хотят больше полномочий, чтобы регулировать отрасль. Если темпы роста, наблюдаемые в последние годы, сохранятся, по мере того, как криптоактивы и DeFi станут взаимосвязаны с более широкой финансовой системой, они будут представлять собой риски для финансовой стабильности. Необходима более совершенная нормативно-правовая база как внутри страны, так и на глобальном уровне. В общем, пока крипты мало в жизни и во всех сферах, все не торопятся как-то ее регулировать, либо принимать, либо запрещать, но они обеспокоены успехами технологий блокчейна. Вполне возможно, они могут проморгать просто тот момент, когда крипта разрастется до таких масштабов, которые они не смогут контролировать. Ну и давайте напомню график по биткоину, прогноз, который сейчас у меня в приоритете. Глобальный здесь треугольник
ABCDE, находимся в волне D, которая состоит из 3 волн, 2 волны предположительно уже прошли, и мы находимся в завершающей волне Y, которая будет завершать волну D. Расчетная зона у нас почти достигнута в районе 45,5 тысяч. Моя позиция уже здесь в безубытке, я буду стоп подтягивать и подтягиваю потихоньку, если случится резкий пролив, потому что здесь негативный сценарий все еще возможен, но он у меня не в приоритете. В приоритете здесь по-прежнему сейчас рост. Как минимум, вот да, пика в районе 45 600. Если данная структура продолжит свою отработку, то после завершения волны D нас ждет еще одна волна вниз E без пробития вот этого лоя. И затем уже рост в рамках новой глобальной волны 5. Однако, если посмотреть здесь немного поближе, откат здесь вполне возможен, имею в виду локальный. Во-первых, приближаемся к неплохому уровню сопротивления. Если не удастся с наскока пробить здесь, собрав стопы и полететь наверх, то вполне вероятен сценарий с коррекцией только со второго, можно так сказать, захода в этом импульсе пробития данного уровня. Отмечу здесь этот уровень для наглядности. И даже здесь, если коррекция возможна, я не буду здесь продавать, а буду выходить также по трейлинг стопу, как и всегда. Давайте еще рубль посмотрим. В комментариях просили, и многие сейчас этим интересуются. В прошлый раз рассматривали вот на этом графике Forex.com, и график просто остановился на 15 марта. Поэтому давайте вот здесь глянем. И мы видим интересную ситуацию, где падение остановилось на скользящей средней 200 в районе как раз таки $95. Сформирован здесь на индикаторе дивер на разворот. Поэтому вот это снижение вниз для меня это совершенно не значит, что у нас рубль сейчас полетит. Обновлять лои это всего лишь в рамках коррекции. Для меня сейчас больше в приоритете это в каком-то ближайшем будущем отскок и продолжение роста дальше. Свои баксы я не продавал, не продаю и пока не планирую продавать. А что касается более глобального прогноза, то вот разволновка была на прошлом графике. Если здесь на цену не смотреть, как раз таки мы, возможно, идем сейчас в 4-й волне, после которой с большой вероятностью можем сделать здесь перехай в волне 5, которая будет являться завершением волны 3. И только после этого можно рассматривать какое-то более серьезное снижение в рамках коррекции волны 4 более глобального старшего порядка. Но забегать так далеко не имеет смысла. Пока локально здесь я бы больше рассматривал возможность купить баксы, чем продать их и обменять на рубли. Благодарю тех, кто досмотрел видео до конца. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, на телеграм. Всем удачной торговли и счастливо!